чтобы дрова не просто сгорали быстро и все, а чтобы от каждого полежка получить максимальное количество тепла сюда, в комнату. Первая топка нового камина. Мы почитали инструкцию, и в инструкции указано, что этот камин лучше растапливать сверху, чтобы горение начиналось сверху и опускалось вниз, вниз, вниз. Таким образом, дрова будут гореть медленнее, и этот камин станет более эффективным, чтобы меньше тепла вылетало в трубу. Когда устраивается горение таким образом, чтобы оно начинало гореть сверху, нужно вниз положить более крупные дрова, а наверх положить растопку и растапливать именно сверху. Первые разы этот камин можно топить только на 30% его мощности, то есть закладывать дров немного. И для того, чтобы там внутри этот металл как-то стабилизировался, чтобы все запчасти этого камина начинали нагреваться постепенно и как бы вставали на место. Так указано в инструкции. Поэтому мы заложили сейчас совсем немного дров, тут буквально несколько досок и досочек таких небольших, и растопка. Кстати, топить доской, еловыми породами, сосновыми породами не рекомендуется. Рекомендуется топить только лиственными породами, потому что от хвойных пород дерева окошко будет сильнее коптиться. Это нужно учитывать. Ничего, конечно, страшного, наверное, не произойдет от того, что топишь хвойными, но окошко будет сильнее коптиться. На этом камине есть две регулировки. Первая регулировка – это шибер встроенный. Он открывает и закрывает дымоход. Когда камин растапливается, шибер обязательно должен быть открыт полностью. И вторая регулировка – это воздух. Этот шибер, который находится в зольном ящике, когда камин растапливается, точно так же должен быть в положении полностью открыто. Поджигаем нашу растопку. По моему личному опыту, когда дверца камина закрыта и даже когда полностью открыт шибер воздуха, для того, чтобы дровам разгореться, все равно не хватает воздуха. Поэтому я от себя чисто рекомендую во время растопки немножко дверь оставлять приоткрытой. Потом, когда дрова хорошо разгорятся, мы ее закроем, и камин уже начнет топиться только с воздуха, который проходит через шибер в зольнике. А пока разгораются дрова, лучше немножечко, вот буквально щель, у меня здесь щель, наверное, сантиметр, не больше. Но зато это уже позволяет раздувать пламя быстрее. Когда вы будете топить эту топку в первые разы, она может начать так неприятно пахнуть. Может даже до дыма быть такой черный дым. Это из-за того, что какие-то элементы топки покрашены специальной жаростойкой краской. И когда металл нагревается, эта жаростойкая краска начинает к металлу припекаться. Она как бы начинает, эта краска, гореть, там какая-то реакция химическая происходит, что она именно припекается на металл. Поэтому не пугайтесь, если у вас первое время будет от камина идти какой-то запах, в этом ничего страшного нет. Это пройдет, когда краска окончательно припекется. Вообще эта топка сама по своей мощности 18 киловатт. 18 киловатт это очень много. И ее, конечно, можно на такой мощности пробовать использовать. Но постоянно вот на полную катушку топить нельзя, потому что это, во-первых, у вас будет очень жарко в комнате в этой, и возле камина будет невозможно находиться. А во-вторых, топки подобные, они все-таки не рассчитаны на то, чтобы их на полную катушку кочегарили постоянно. Они рассчитаны на то, что они работают в режиме тления. И после того, как хорошо дрова разгорятся, лучше все-таки переводить в режим тления топку, чтобы она начала работать так, как ей положено, производитель как это придумал. И вот когда топка будет в режиме трения, у нее мощность уже будет примерно в половину от той мощности,
которая указана максимально. Например, если эта топка 18 киловатт, то в режиме тления она уже будет выдавать там 9. Если вообще задушить ее еще сильнее, убрать ей воздух, убрать ей тягу дымохода, я вам покажу дальше, как это делается, то тогда она уже будет выдавать не 9, а, например, 6. И вот эти вот 6 киловатт, зато она будет долго очень раздавать, продолжительное время. Одна закладка может гореть долго. Таким образом, появляется эффективность, чтобы дрова не просто сгорали быстро и все, а чтобы от каждого полежка получить максимальное количество тепла сюда, в комнату. Когда у нас уже нормально разгорелось, мы можем пробовать переводить эту топку в режим замедленный, то есть замедлять ей скорость вот этого вот горения. Сначала убираем воздух, внизу перекрываем шибер, который на зольном ящике. Сейчас мы шибер закрыли, и получается в топку не поступает воздуха, точнее поступает очень мало воздуха для того, чтобы дрова горели. И вот она вот так вот будет потихонечку гореть. Но, кстати, рычки у нас не очень, поэтому она на замедленный режим не хочет выходить. Сейчас попробуем еще разжечь посильнее. То есть для того, чтобы она в замедленный режим в этот вышла, нужно, чтобы в топке внутри уже температура большая образовалась. Пока температура будет маленькая в топке, она на замедленный режим не будет выходить, потому что дрова начнут гаснуть. То есть как только мы полностью ей воздух уберем, так дрова начнут гаснуть. Нужно, чтобы сначала температура большая образовалась в топке, и только после этого ее пытаться переводить на режим замедленного горения. То есть дать дровам хорошенько разгореться, чтобы уже был жар там внутри. Вторая попытка перехода в замедленное горение, да? Получится сейчас или нет? Закрываю. Вот скорость упала. Ну и в принципе горит. Вот так вот он может долго очень гореть. Если будут хорошие дрова сухие и все будет хорошо, то вот этим шибером можно еще убавлять тягу, чтобы еще медленнее пошло. Не будем ждать, потому что у нас времени немного, чтобы ждать. Здесь потом будет отделка. Здесь будет каменная полка 3 или 4 сантиметра. Тут еще вариация. Здесь будет камень. Здесь будет камень. Здесь будет камень. Должно красиво получиться. Василий будет делать. Не мы. Мы сейчас манатки собираем и кидаем в пол до дома.